Жаль, я не образован, Азер мне пишет, и я в этом не разбираюсь. Азер, вы очень глубоко ошибаетесь. Во-первых, образование ваше абсолютно не требуется. Опыт работы также не важен. Вы кем хоть угодно можете работать, хоть вы сантехник, хоть вы слесарь, вообще без разницы. У нас работают абсолютно все, и доярки, и сантехники, и преподаватели, и врачи. У нас люди с МВД работают, у нас абсолютно все работают. Также статус а, ваш не важно, также не важна ваша национальность, потому что на сегодняшний день мы сотрудничаем с более 58 странами мира также. Все, что от вас требуется, это ваше огромное желание. И смотрите, мы все сюда приходили, ничего не знали. Вы думаете, я что-то знала? Приходила полным нулем. Но я научилась и обучилась. И также научу вас, потому что у нас крутое, бесплатное, пошаговое обучение, где совершенно любой чайник запустится. Напишите в Телеграм по ссылке в шапке профиля, я расскажу, как вы просто всего лишь пару часов свободного времени, тратя в день, можете выйти на постоянные стабильные доходы в интернете.